В этом году исполняется 38 лет, как в Туркестане, в Казахстане скончался очень порядочный, мудрый человек, которого звали на иврите Шоломо а-Коэн бен Балурио. Его называли в народе Соломон Мудрый. Его фамилия была Хаджаев, но до этого у них была другая фамилия. Шоломо а-Коэн, он родился в 1902 году. Его отца звали Хаим. Его отец скончался в 1915 году. Шоломо был женат на Риве, и Бог им даровал 4 детей, 2 сыновей и 2 дочерей. Самого старшего сына звали Гавриэль Григорий. К великому сожалению, старший сын скончался в молодом возрасте в 1987 году. Старший сын Григорий, он был врачом, доктором, лечил многих людей, всем помогал в любое время суток. Второго сына звали Михаэль, который тоже покинул этот мир, и я был хорошо с ним знаком. 3 года тому назад скончалась дочь его, которую звали Роза, которую я тоже хорошо знал. Только лишь осталась дочь Надежда, Надя, она живет в Израиле, и мы ей желаем много-много лет жизни. Соломон, он работал в том месте, где обрабатывали пшеницу, зерно, и во время Второй мировой войны он многим людям помогал, в то время, когда был большой дефицит. Если бы не смерть его сына в 1987 году, Соломон бы жил еще дальше, возможно. Но когда его сын скончался в очень молодом возрасте, он не смог это пережить. Как это возможно, чтобы мой сын был врачом? Столько людей он спас от смерти, и сам он умер такой молодой. Через несколько месяцев, примерно через 7 месяцев, он сам тоже покинул этот мир от переживания. Его жена Рива продолжала еще жить, и она ушла из жизни, прожила до глубокой старости, где-то 90 лет почти ей было. Сегодня мы также вспоминаем родственника этого человека, которая скончалась 6 лет тому назад. Ее звали Рахель Рая Бацара. У нее 3 детей, 2 дочерей и 1 сын. Мы им желаем много-много лет жизни. Сегодня семья Хаджаевых накрыла на стол, люди поели, сказали молитвы, благословили память этих людей. Вы знаете, сегодня 38 лет, как скончался ваш дедушка Соломон. Каждые 19 лет русский и еврейский календари, они совпадают. Григорианский календарь и еврейский календарь, они совпадают каждые 19 лет. Иногда бывает, что есть 1 день разница. Это зависит от того, если человек умер вечером или днем. И у нас также в этом году месяц Хешван и месяц Кислев иногда имеет 29, иногда 30 дней. Это тоже влияет. Но по идее, каждые 19 лет еврейский и григорианский календари, они совпадают вместе. Вчера в моей синагоге люди делали то, что называется Таанит Дибур. Кто-нибудь слышал, что такое Таанит Дибур? Вот мы 6 раз в году голодаем. Большинство людей голодает только 1 раз в году, когда Йом-Кипур. Но еще мы голодаем другие дни, 9 ава, за то, что храм разрушили, 10 Тевет, 17 Тамуз, мы голодаем. Кипур и 9 ав мы голодаем с вечера до вечера, примерно 25 часов. А другие 4 дня мы голодаем с утра до вечера. Но многие не слышали, что иногда можно голодать не обедом, а именно разговором. С утра до вечера ни одного слова не говорить. Вы когда-нибудь такое пробовали? С утра до вечера молчанка. Совсем невозможно, нельзя ничего говорить. Вот утром встали, и вы не имеете права ничего говорить. Не можете сказать жене, где мои носки, почему обед не готов. Вы должны молчать, и ничего нельзя говорить. Будь здоров, извини. Нельзя отвечать на телефонные звонки. Это называется Таанит Дибур, что человеку нельзя разговаривать с утра до вечера. И вчера в моей синагоге
Здесь были люди, и мужчины, и женщины. И это мы делаем один раз в году, обычно в воскресенье, зимой. Я это делал много лет тому назад, но я не могу молчать, потому что мне люди звонят, у них бывают срочные вопросы. Но вчера моя дочка, которой 12 лет, и племянница моей жены, они тоже хотели это сделать первый раз в жизни. А теперь молиться можно. Все остальное нельзя разговаривать, только молиться. Омен, Барху Барухшмо. И в этот день надо прочитать 2 раза книгу Теилим. Теилим это большая книга. Она имеет 150 глав. Если человек с утра до вечера молчал, и он прочитал Теилим, вот здесь сидят люди, которые вчера тоже это сделали. Млорувен, вчера вы это сделали. Я думаю, что это первый раз вы сделали, нет? Второй раз уже в жизни. Я советую вам в следующем году сделать тоже это. А что это дает? Многие люди думают, что нельзя трогать женщин и все, трогать нельзя. Но многие не знают, что не только нельзя трогать женщин, даже думать про других женщин нельзя. Думать. Человек пошел на пляж. Вот сегодня, на этой неделе, много людей в отъезде. Потому что зимние каникулы у детей. И много людей сказали: раба, меня не будет, потому что я уезжаю отдыхать. Когда люди едут отдыхать, мы молим Бога, чтобы они благополучно поехали, приехали, чтобы, не дай Бог, самолет не упал, чтобы не было никаких проблем. Но много людей не знают, что идти на пляж – это очень большой грех. Они думают: ну что тут такого, я посмотрел на женщину, я же ее не трогал. В Торе написано, не только нельзя трогать женщину, которая не твоя жена, а трогать. Даже если ты на нее посмотрел и ты думаешь: жалко, что она не моя, ты думаешь об этом, ты уже сделал грех. Не так, как будто бы ты ее трогал. Если ты трогал, это вообще грех. Но даже думать об этом, это уже по Торе считается грех. Ты имеешь право встречаться с ней с намерениями, что ты на ней поженишься. Но если ты думаешь о женщинах, и ты представляешь, что ты ее трогаешь и грешишь, и тем более, если у человека, не дай Бог, вышло семя, это уже считается большим нарушением. Потому что когда, не дай Бог, так происходит, что вышло семя, он создает дьяволов, которых мы не видим, но эти дьяволы говорят: вот когда он умрет, я его уничтожу за то, что он меня зря-назря произвел на этот свет. Зачем ты меня с того света сюда привел, и я зря-назря как бы произошел. Когда человек, его жена беременна, он имеет право быть с ней, несмотря на то, что от этого ребенок уже больше не появится, она беременна, он имеет право быть с ней. Но если человек думает о женщине, и вдруг у него появляется то, что я сейчас вам сказал, это по Торе считается большим нарушением. И если человек нечаянно это сделал, ему надо голодать, не кушать с утра до вечера 84 дня. За каждый раз, когда у него это произошло. Почему именно 84? Не 85, не 50 дней надо голодать. Почему 84? У нас был праотец Авраам, Ицхак, Яаков. Вот это третий Яаков. Он женился, когда ему было сколько лет? Он женился, когда ему было 84 года. Но он прожил много лет. Раньше люди жили дольше, чем сейчас. Он прожил 147 лет. И он, честно говоря, должен был прожить 180, но Бог его 33 года укоротил из-за какой-то причины. И вот когда Яков умирал, то он перед смертью собрал своих детей, говорит: дети, я хочу перед смертью вас благословить. И он сначала обращается к своему старшему сыну. Он говорит: Рувен, ты моя первая сила. А та решит они, ты первая сила. И мудрецы говорят, что Яков здесь говорит, что ты моя первая. Никогда до этого у меня не было, что у меня вышло, потому что я всегда 84 года что делал? Себя держал и не думал про женщин. Вообще не думал никакие мысли. Вот что доктора говорят.
Если ты не будешь заниматься часто с женой, быть вместе, то это плохо, надо, чтобы человек... Яков Авину согласен с ним или нет? У тебя будет простат канцер, если ты не будешь быть с женой часто. Говорят так доктора или нет? А как тогда Яков Авину 84 года, и Тора говорит, что он не обманывает? Если бы он обманывал, или если он преувеличивал, то Тора бы это не написала. Бог согласен, он говорит, да, я это пишу в Торе, что Яков Авину 84 дня совсем никакие грязные мысли не имел и себя контролировал. Поэтому, если человек, нечаянно у него это произошло, он должен голодать 84 дня. Итак, так как мы не можем голодать 84 дня, мы не можем, мы слабые. Поэтому, если человек нечаянно, не дай Бог, это у него произошло, то он должен делать то, что называется таанит дибур. С утра до вечера он не разговаривает, он читает книгу Теилим 2 раза. И я бы сказал одну вещь, но люди испугаются то, что я вам сейчас скажу. Вот сейчас, когда мы молились, вы видели, что я поправлял того, кто молится, он допустил ошибки. И если человек читает Теилим, и он неправильно выговаривает слова, это как будто бы ты заговорил. Закройте дверь, пожалуйста. Как будто бы он заговорил. Поэтому, когда человек читает Теилим, он должен правильно выговаривать слова, потому что это как будто бы ты заговорил. А кто может гарантию дать, что вы все слова точно говорите? Если человек в жизни эту книгу не читал, обязательно он скажет слова неправильно, это как будто ты заговорил. Я не хочу, чтобы пугать людей, но все равно он будет получать награду за это. Теилим имеет 150 глав. На русском нельзя, надо читать только на иврите. Если вы читали перевод, это не считается. Надо читать именно на иврите, там есть транслитерация, русские буквы, но ивритские слова. Дорогие друзья, значит, я хочу понять одну вещь. Яков говорит, что вот ты моя первая капля. Неужели она забеременела с первого раза? Обычно с первого раза она не беременная женщина. И второй вопрос, он думал, что она, Рахель, а на самом деле кто это была? Это Леа. Если человек думает об одной, а он с другой, эта проблема будет с ребенком. Дорогие друзья, я хочу сегодня ответить на один вопрос. Вот много людей мне задали вопрос. Рабай, вот если я, например, не разговариваю, а писать можно или нет? Харадно, я понял, что разговаривать нельзя, но писать сообщение ручкой или на телефоне писать сообщение можно или нет? Вот этот вопрос, на который я сегодня хочу ответить. Если человек решил с утра до вечера не разговаривать, и если он это сделал правильно, как будто бы он голодал 65 тысяч дней. Вы представляете, если человек с утра до вечера молчал и читал Теилим, в конце этого дня он должен подойти к Сефар Тора, и он должен помолиться: Бог, извини меня, если вдруг нечаянно я думал про каких-то женщин, если, не дай Бог, у меня произошла вот эта ошибка, извини меня, Бог, чтобы эти дьяволы меня не трогали, и чтобы ты их убрал полностью, и я обещаю, что я буду себя контролировать, свои мысли. Вчера я провел поминки одного человека, я имена, конечно, не говорю, он меня очень уважал. И почти каждый выступающий говорил: женщины его обожали, женщины его любили, они его обнимали. Разве можно такие вещи говорить на поминках? Вы знаете, как его на том свете за это мучают? А, это ты был, а? На женщин смотрел, их доводил. А там его жена сидит и все это слышит. Что женщины его обожали, они его любили, он пользовался большим авторитетом среди женщин. Можно такие вещи говорить? Бог ненавидит, когда люди смотрят на женщин. Только если ты намерен на ней жениться, ты можешь на нее посмотреть и думать: я могу на ней жениться или нет, она подойдет ко мне или нет. А все остальное это запрещается.
А люди думают, что это ничего страшного. Они не знают, что это грех. Посмотрите на свадьбы, как мужчины и женщины вместе танцуют. Превратили в дискотеку. Невозможно там сидеть. Они думают, что ничего страшного, что я. Двоюродный целует двоюродную сестру. Это моя двоюродная. А по Торе нельзя этого делать. Двоюродные могут пожениться, могут иметь детей. Разве у них нет желания? Но я все равно, я ее целую как сестру. Нельзя, чтобы ты целовал двоюродную сестру даже. Руку давать. Это моя двоюродная сестра. Это по Торе нельзя. У меня есть две тети, когда я был маленький, они меня очень-очень любили. И до сих пор любят. Они меня пока не поцелуют, мои щеки, они не успокаивались. Но потом я встал, как говорится, я вырос. Я сказал этим двум тетям, дорогие тети мои, я знаю, что вы меня очень любите. Одной 95 час, а другой 60 с чем-то, 70. Да? Они меня очень любят. Но я сказал, я уже взрослый, хоть вы мне годитесь в мамы и в бабушки, уже не можете меня больше целовать. И они понимают, что это религия, это Тора. Все, нельзя, значит нельзя. Поэтому, дорогие друзья, мы должны знать, сколько людей делают нарушения, и они думают, что это можно. У одного человека умерла мама, и его жена меня спрашивает: рабай, мой муж находится в трауре, а нам можно путешествовать в течение года или нет? Я сказал, можно при одном условии, потому что я знаю, что они пойдут на пляж. Я говорю, на пляж нельзя ходить, вы бы посмотрели на ее реакцию. А почему нельзя? Что будет? Я говорю, неужели я должен объясняться? Нельзя ходить на пляж, нельзя смотреть на женщин. В Израиле есть такие пляжи, мужчины там, женщины там. А что, на мужчин что ли смотреть? На мужчин тоже нельзя смотреть, это дураку ясно. Но вот так, дорогие друзья, человек должен знать, что даже если вы не будете ее трогать, то, что человек уже представляет, что он с ней или имеет мысли, и не дай Бог семя вышло, это уже считается, что ты сделал большое нарушение. Итак, дорогие друзья, если человек с утра до вечера не разговаривает, а можно ли ему писать на бумаге или нельзя, это тоже считается разговор. Если я пишу Сефар Торо, Тфилин, Музок, как меня называют? Софер. Софер это писарь, человек, который пишет Сефар Торо, Музок. Когда мы утром встаем, мы должны Бога благодарить. Спасибо Бог, что я не слепой. Спасибо Бог, что я не горбатый. Спасибо Бог, что я могу ходить. Спасибо Бог, что у меня мозги работают. Я знаю, что сейчас на улице светло. Я понимаю, что происходит. Мы Богу говорим разные благодарения. А в конце мы говорим Богу спасибо, что ты мне дал Тору. Там 3 молитвы. Спасибо тебе, Бог, что ты нам, евреям, подарил книгу святую Тору. Пока человек эту молитву не скажет, ему нельзя Тору изучать. Это как будто бы вы хотите кушать яблоко. Вы сначала Бога должны поблагодарить. Спасибо, Бог, что ты мне это яблоко дал. И только потом можно вам это яблоко кушать. Если я утром проснулся, я хочу изучать Тору, но я еще эту молитву не прочитал, нельзя тебе читать Тору, пока ты Богу спасибо не скажешь за то, что Он тебе Тору дал. Там 3 молитвы, только связанные с этим. Если я пишу мазузы, у меня большой заказ, меня попросили, чтобы я написал 50 мазузы. Когда я пишу мазузу, я должен сначала эту молитву сказать, или я могу писать и не говорить еще эту молитву? Я руки помыл утром, я должен прочитать Биркот ха-Тора называется, или я могу писать и не надо молитву эту читать? Книги говорят, что если ты намерен писать святые вот эти мазузы или тфилин, ты сначала должен прочитать Биркот ха-Тора, потом только имеешь право писать. Но я же пишу молча. Если я написал, это как будто бы я это произнес. Вот если я лежу на кровати и думаю про Тору, религиозные темы я думаю, я должен сначала благословение Торы сказать или нет? Нет. Если я только думаю, не надо перед этим говорить Биркот ха-Тора. Значит, нельзя думать про Тору, когда я купаюсь, когда я нахожусь в уборной.
нельзя думать про это. Я должен думать про зоологию, биологию, про экономику, но нельзя думать про Тору, когда человек купается или когда он находится в грязных местах. Значит, когда человек пишет мозузу, несмотря на то, что он ртом это не произносит, ты пишешь, это уже ты должен Богу за это сказать спасибо. Почему? Писанина разве как будто я заговорил? Один человек на бумаге написал клятву. Он сам себе дал клятву, но ртом не произнес. Он на бумаге поклялся. Я клянусь, что я больше не буду кушать мясо, он сказал, на бумаге. Эта клятва считается действительной или это не считается клятва? Это не то, что он написал мне контракт, я тебе принесу товар. Если я написал на бумаге контракт, хоть даже он это ртом не произнес, контракт считается действительным. Но если я сам себе написал обещание, клятву на бумаге дал, но эту клятву ртом я не вымолвил, не произнес, это считается клятвой или нет? Теперь, если это подписался себе или вам? Себе. Вы считаете, что здесь подпись главная или клятва главная? Он сказал слово «клянусь», написал. Значит, написано в Торе «левате бисфатаим». Чтобы клятва была действительной, ты ее ртом должен произнести. Если человек на бумаге написал сам себе клятву, эта клятва не считается. Потому что в Торе написано «левате бисфатаим», только когда ты клятву произнес ртом. Если ты на бумаге написал сам себе клятву, эта клятва не считается. Но у меня вопрос. У нас на бухарском языке есть одно слово, которое вы все слышали, называется чиля. Тетя Галя, что такое чиля? 40 дней. Когда женщина рожает мальчика, через 40 дней она должна пойти в храм и должна принести Богу 2 голубей в жертву. Первого голубя, спасибо тебе, Бог, что я не умерла при родах. Я знаю 6 бухарских женщин, они умерли при родах. Кто в Союзе, кто в Америке. А второго голубя она приносит, когда женщина рожает ребенка, особенно первый раз в жизни. Ей до такой степени больно, что она в сердце клянется, я больше никогда рожать не буду. Вот я его рожу, потом я скажу мужу, убирайся отсюда, чтобы меня больше не трогал. Но когда женщина берет этого ребенка в руки, она говорит, такой сладкий ребенок. Я готова еще раз мучиться, чтобы еще были такие у меня дети. Но Бог говорит, ты же в сердце поклялась. Ты должна эту клятву теперь убрать. И должна поэтому принести одного голубя в жертву, чтобы я твою клятву аннулировал. Подождите. Она поклялась в сердце или поклялась ртом? Спросите любую женщину, которая принимает роды. Кто-нибудь здесь работал, женщины принимали роды когда-нибудь? Тот Галя, вы работали повитухой? Роддом работали? Когда-нибудь, сколько лет вы работали? Когда-нибудь вы слышали, чтобы женщина ртом сказала, я клянусь, больше не буду рожать? Никогда не было, да? Хоть вы там работали долгое время. Никто не скажет. Тогда почему Бог говорит, я должен эту клятву убрать? Потому что ты в сердце поклялась. Мы же сказали, что в сердце клятвы не считается, это одно. И если ты на бумаге написал, тоже не считается клятвой. Тогда почему Бог говорит, принесите мне еще одного голубя в жертву, чтобы я эту клятву убрал? Это же клятва не считается. Смотрите книгу Кли Якар. У меня сейчас нету под рукой этой книги. Говорят, что Кли Якар этот вопрос поднял, и он отвечает, но вопрос все равно очень сильный. Дорогие друзья, много людей, когда едут в Израиль, они пишут бумаги, записки для Бога. Стена плача. Почему она называется стена плача? Почему римляне ее не разрушили? Почему стена плача 60% находится под землей? Там только 40% мы видим, но 60% находится под землей. Почему стена плача наверху маленькие камни, а внизу большие? Эти маленькие камни добавили недавно. Моше Монтефьор добавил в 19 веке, чтобы была повыше.
Но, дорогие друзья, некоторые будут разочарованы, то, что я вам скажу. То, что люди едут в Израиль, и в стена плача, они туда ставят записки для Бога. Даже если вы думаете, что это помогает, это вам какое-то дает надежду, что у вас получится что-то в жизни. Но это, честно говоря, ничего не дает. Вы скажете, а моя мечта сбылась не из-за этого. Если есть холостой парень, вчера я был на одном мероприятии, парню 42 года, никак не может жениться. Если этот парень холостой, который затрудняется с браком, не может жениться, он поехал в Израиль, подошел к стене плача и написал бумагу: Бог, мне уже 42 года, ты это прекрасно знаешь. Дай мне, пожалуйста, одну девушку, чтобы я с ней прожил. Пусть она будет разведенная женщина, но дай мне уже. Он на бумаге написал и поставил это в щели. Это поможет или нет? Не поможет. Если ты не будешь бегать за девушкой, за женщиной, не будешь пытаться завоевать ее сердце, ты будешь бояться, что все разведенные, или что у нее уже кто-то трогал ее, или там другие, у нее большие требования, которые я не могу исполнить. Есть много людей, которые боятся жениться. Если человек записки для Бога написал, но он сам не старается, чтобы она дала ему согласие стать его женой, и он не ищет, но он говорит, зато я Богу написал бумагу, это не поможет. Ты же не ищешь невесту, ты не пытаешься. Дорогие друзья, если человек написал записки для Бога, или, например, в Квинсе, где мы живем, похоронил большой рабай, которого мы все знали, рабай Любавич. Люди идут к его могиле, и они пишут записки и бросают туда. Это тоже ничего не даст. Это все начинается с одного человека. Один человек написал записку 400 лет тому назад, поставил внутри стены плача, а вы скажете, откуда там столько места, столько записки? Каждые 2-3 месяца в ночью, в 2-3 часа ночи приходят люди с большим шлангом, с большим напором воды, и все эти записки смывают, собирают и выкидывают, чтобы было место для других. Поэтому, дорогие друзья, то, что люди пишут записки. Почему? Молитва на бумаге считается или нет? У нас есть мицва, что человек со второго дня Пасхи должен считать 49 дней. Как это называется? Сферат омер. Ты должен считать 49 дней. Сегодня первый день омера, сегодня второй день омера. Если я не сказал это ртом, но на бумаге написал, этот вопрос задает Раби Акива Игер. Если человек написал сферат омер на бумаге, это считается или нет? И он обсуждает, Раби Акива Игер, если человек на бумаге написал, ртом не произнес, это считается сферат омер или нет? И он там обсуждает, если он имеет право дальше читать или нет, потому что если ты один день пропустил, то уже ты не можешь считать дальше. А он 15-й день омера не сказал ртом, сегодня 15-й день омера, он это на бумаге написал. Значит, сегодня я пытаюсь ответить на один вопрос. То, что на бумаге написал, это как будто ты произнес, или это не считается, что ты это словами сказал? Вот сегодня мы будем говорить кадиш. Вы кадиш не сказали ртом, но на бумаге написали. Идгадаль, идхадаш, мерабод. Это считается или нет? Ты должен ртом произнести. Но насчет кадиша там можно спорить, потому что кадиш надо, чтобы люди слышали, как я Бога хвалю. А если я говорил шепотом, некоторые люди говорят кадиш сами по себе, и никто их не слышит. Это кадиш навряд ли считается. Никто не слышал, как ты Бога хвалил. Ты должен громко говорить. Но если у тебя голос болит, Бог поймет. Вот я через 2 дня буду справлять поминки, большие поминки будут. И сын умерший мне звонит, говорит, рабай, можно я один вопрос вам задам? Я хочу, чтобы я говорил хадиш один, чтобы никто, кроме меня, хадиш не говорил на поминках. Или пусть люди скажут, а потом я отдельно скажу, это можно или нет. Я хочу, чтобы все внимание было именно направлено на меня, чтобы все слышали, как я Бога хвалю.
Я сказал, это у ашкеназов 5% примерно есть такие синагоги, где двум людям нельзя одновременно говорить кадиш. Они приходят и у раба занимают очередь. Рабай говорит, сегодня ты будешь говорить кадиш, завтра он, послезавтра он, чтобы все слышали, как он Бога хвалит. А когда 50 людей одновременно говорят кадиш, вы не знаете, его слушать или того слушать. И будут много людей, которых никто не услышал, как он Бога хвалил. Они Бога хвалят, но надо, чтобы я слышал, как он Бога хвалит. Вы знаете, я имена не говорю, но несколько лет назад умер один человек, ему было 64 года, и его сын не хочет читать кадиш. Он меня попросил, чтобы я читал кадиш, я читал кадиш. И он говорит, раба, я на Бога обижен, почему моего папу так рано забрал, когда мой папа стольким людям помогал. Где справедливость? Он не хочет читать кадиш, он говорит, я не хочу Бога хвалить. Это неправильно, это некрасиво. Итак, дорогие друзья, я хочу закончить мои речи сегодня. Если человек держит то, что вот это называется таани дибур, что он не хочет разговаривать с утра до вечера, потому что он хочет, чтобы Бог простил за его ошибки, то можно ли ему в это время писать, или это считается, что ты заговорил? Клятва на бумаге не считается, потому что там есть специальное предложение в Торе, чтобы клятва была действительно, ты должен ее ртом произнести. Но если человек молитву на бумаге написал, молитва на бумаге считается, что я ее произнес или не считается? Молитва на бумаге не считается, ты должен ртом ее произнести. Есть один рассказ, там есть книга, где один человек готовился к Пасхе, и у него не было продуктов. И он написал Богу письмо: Бог, ты знаешь, что я очень бедный, мне нужны продукты на Пасху, у меня не хватает денег, пожалуйста, Бог, помоги. И он эту бумагу бросил. И один богатый человек эту бумагу поднял и прочитал. И там был адрес этого бедного. Он говорит, этот бедный написал письмо для Бога, значит, Бог хочет, чтобы я был посланником. Он этому бедному человеку домой отправил много-много продуктов на Пасху. Здесь у него сработало. Итак, дорогие друзья, если человек хочет написать сообщение, и он уверен, что он не произнесет ни одного слова, некоторые люди, когда пишут, они сами шепотом говорят слова. Вы заметили? Бывает такое. Если человек уверен, что он ни одного слова не произнесет, когда будет писать ручкой или на телефоне сообщение, он имеет право, но он целыми днями не имеет права переписываться, потому что ты сейчас должен читать Теилим, и ты должен молиться Богу. И вот поэтому некоторые говорят, Теилим надо 2 раза закончить. Есть даже мнение, которое говорит, что Теилим, если ты 3 раза почитал, это вообще будет очень сильно. На этом я закончил мои речи, дорогие друзья. Лейлу нишмат Шаломо Акоэн бен Балурьо, вагам Рахель дамиткари рая бацаро. Спасибо всем за то, что вы с нами. Барух Адонай леолам. Амин ва амин.